Hei, mitt navn Arve. I сегодня новый день, новые слова. Ny dag, nye ord. Первое сегодняшнее слово – это «шитн». И «шитн» мы произносим как «ш», «шитн». А все, кстати, все слова, которые начинаются «с», «к» и потом «и», «й» или «ю», «и», «й» или «ю», мы говорим тогда «ш» в конце, ну, в начало слова. И «шитн» – это значит «грязный», «грязный». «Шитн». Похож на слово английское «шит». Я думаю, они как-то коренные или что-то. Угу. Следующее слово – это «ше». И «ше» – это значит «ложка». «Ложка». «Шег». «Шег» – это борода, то, что у меня чуть лицо в лице есть. «Шарм» – это экран. Угу. «Шутте» – это рубашка, «шутте». «Шот» – это юбка, юбка, «шот». «Ску» – это обувь или обуви. Мы всегда говорим в единственном числе. «Ай ску» – «скуа», «флере ску» – «скуона». То есть, даже если мы говорим про несколько обуви, тогда мы говорим «ску». «Скуг» — это не связано с обувью вообще, обувью. Вообще это «лес», «лес». «Скуле» — это «школа». «Скриве» — это «писать». То, что я делаю, когда я все это пишу вам. «Скюспиллер» — это «актер». «Скюспилл» — это «спектакль». Или ну, там, представление. И скюспиллер – это человек, который играет, то есть актер. Скюллер – это плечо. Ши. И обратите внимание на звук. Ши. Ш. А не ски. Не ски. Ски. Скег. А ши. Ше. Шег. Ши – это облако. Шите – это стрелять. Шлем. Здесь есть несколько значений, но чаще всего это плохой человек, то есть злобный человек, который хочет делать зло. Злобный. Шлем. Мы говорим здесь другое, когда S и потом L, чаще всего мы говорим Ш. Слово Ш. То есть шлем. Шлем. То же самое, как Шлосс и Шло. И Шлосс это драться. Драться и шло это ударить. Ударить. Потом смаке. И смаке это чувствовать вкус, смаковать, смаковатый на украинском языке. Я думаю, связь есть. Смаке, то есть пробовать или чувствовать вкус. Смал это узкий. En smal vei, узкая дорога. Смельте. Здесь два значения. Либо таять или плавить. Мы можем смельте смер, то есть плавить сыр. А смельте сне, то есть снег тается. И так далее. Металлы можно... Смельте. Смельте металл. Смельте бли. И так далее. Смерте – это боль. Смерте. Смиле – это улыбаться. То, что я сейчас делаю. Очень часто, по-моему, или нет. Не знаю, что вы думаете. Снаке – это разговаривать. Общаться. Снаке. Смиль – это как антоним слова «шлем». Тоже прилагательное, и значит добрый человек, человек, который хочет делать что-то хорошее с ним. Сню – это поворачиваться, повернуться, повернуться. Сню – это снег, как я уже говорил, смельте сню. Угу. Суль – это солнце, солнце. Солдат, я думаю, вам понятно. Мы говорим солдат, а не солдат, но
Солдат – это человек, который воюет. Соммы – это лето. Совы – спать. Соберум. Помните, что в прошлый раз я говорил, рум – это комната или пространство, а здесь соберум – это значит спальня. Соберум – место, где спишь, комната, где спишь. Спиль – это игра, и спиллер – это игрок. Я знаю, что в прошлый раз я забыл прочитать все эти слова. Я надеюсь, что вам все эти звуки, все произношения были понятны вам. А если нет, пишите, я могу вам прочитать еще раз. Но сейчас буду хоть эти читать. Шитн, ше, шеен, шег, шеге, шарм, шармен, шутте, шутта, шарт, шарте, ску, скуа, это в единственном числе, ску, скуна, это во множественном числе, скуг, скуген, скуле, скуль, скриве, скуэспиллер, скуэспиллерен, скульдер, скульдра. Обратите внимание, что чуть тут меняется порядок слов в определенной форме. Скульдра. Ши, шиен, шите, шлем, шлос, шло, смаке, смал, смельте, смерте, смертен, смиле, снакке, снил, снул, снё, снён, сол, сола, солдат, солдатен, sommer, sommeren, или как мы говорим в Осло, sommeren, то есть sommeren. Но sommeren точно так же хорошо. Sove. Soverum. Soverumme. Spill. Spille. Spilleren. Spiller. Spilleren. Или. Spilleren. Тоже как-то сленговатое выражение в Осло. Но многие так и говорят. Spilleren. Sommeren. Или sommeren, spilleren. Вот это все сегодняшние слова. Ни даг, ни ур. И спасибо вам, что смотрите. До следующего раза. Ha det bra.